Я, наверное, страшно скучаю, если вновь говорю о тебе. На работе с подругой за чаем и на кухне готовя щербет. О тебе говорю на закате, у почтового ящика днем, а другие о нищей зарплате и о том, как мы плохо живем. Говорю о тебе ранним утром, вспоминая, что носишь, что пьешь, понимая, что это не мудро говорить, что любимый зовешь, говорить, что цветы в дом приносишь не по праздничным только лишь дням, что насмешки и колкости сносишь без обиды совсем на меня. Говорить, что живу без печали и пока благодарна судьбе, потому что безумно скучаю, если всюду твержу о тебе.